О, приветствую. Витаю вас. Витаю друже. Про что спелкуетесь? А звидкивы, як вас я, я из, из Москвы, из Москвы, из Башкирия. Москвы, Ваня. Ваня. Ваня, да. Ваня. А вы из? Я с Киева. С Киева. Да. Я понял. Ну, я больше нару. Я как бы разумею украинскую мову, но как бы просто удобнее по русски, потому что здесь никто не спелкуется. Вот и я не не дуже гарно. <laughs> вот. вот Какие темы? На про жаль, так мало что украинскую украинскую мало на украинцев. Ну, таке, бывает. так я А у вас, бачу, там прапор Польши висит, да? Да, ну это я отдыхать ездил, Польша там и Греция. Ну, я а -а -а. собираю флаги. А -а -а. Ну, это хорошо. Где был, как вот, поэтому. А что говорим да вот хочу, знаете, такая вот интересная тема есть, вот, Ирана и России взаимоотношений Ирана и России, это, да. ну, это не то, чтобы союзники, знаете, есть в мире, мир живет идеями. Вот Иран и Россия это тоталитарные страны, тоталитарные. Вот вы какого года, року на рождение? 1976 по 76 то есть вы, наверное, даже были пионером. Вот мы с вами жили в тоталитарной стране. Вот Иран да. это такая же тоталитарная страна. Если мы посмотрим, то есть можно даже без, без прогугливания. Все тоталитарные страны, они будут в хороших отношениях между собой. Не, не, Куба, мене, хотели... трошки иначе было запитание. Так. А вот сегодня там друзья из Израиля прочитали где-то в газетах, в них публиковалось, что Иран образился на Россию, что Россия не допомогла вот всей, скажем, вот, то, что происходит сейчас в войне между Ираном и Израилем. А как Россия поможет? Россия не может помочь. Стратегически Россия погрязла в Украине. Россия потеряла Сирию, Россия потеряла ну не то, что Карабах, но если я вам напомню, в Карабахе был российский миротворческий контингент, который должен был быть выведен в ноябре вот этого года, 2025 -го. <связано> Но его уже два года там нет. То есть а, а, Азербайджан решил этот вопрос осенью 23 -го года. Потому что Россия скована. Вот так скована и все, понимаете. Это вот знаете, как у вас есть борец Усик. И он, допустим, вот вышел на бой, да, но не, не со своим, как бы тот, кто ему соперник, а, например, со мной или с вами. И вот он ему бьет по лицу, и я ему по лицу бью. И вроде мы все в крови. Ну, кто я такой, да? То есть он профессионал, да? И он не может ни с кем не драться, ничего делать. Вот так же Россия. Украина же для России это, ну, там даже по ВВП нолика нолик прибавить нужно. То есть. А, нужно либо сразу было решать вопрос Либо заканчивать Вот как США Трамп кинул бомбы на Иран И все как бы Давайте заканчивать Или Израиль взял как бы Но а, полностью подавили иранскую ПВО И захватили господство в воздухе Вот то есть Иран побежден практически А Россия не может оказать в еды, Ну а Иран Своего часа выручил Россию Вот этими шахедами Ракетами Потому и... что Иран... Да, Иран не был под давлением. Когда Иран поставлял шахеды и ракеты, он не воевал. Вот. И есть соглашение между Россией и Ираном, но оно никого ни к чему не обязывает. То есть даже... Ну, об этом спрашивали Путин, типа, почему вы ему не помогаете? Он говорит, а у нас это, ну, не написано. То есть они... Ну, написано, не написано. Я думаю, там были все-таки неусные какие-то домовленности и какие-то ожидания от руководства Ирана и иранцы, видно, чекали, что Россия что-то поможет. России не может ничего. А вот она, да. Как вы говорите, Сирию, Германию прощелкали, и теперь Иран. Такой вот союзник э, диктаторский, то, певно, он подумает, посмотрит сейчас зараз скажет, а ну его в баню. А вот у меня, вот как в связи с этим у меня вопрос. Да, будь ласка. А почему Украина не заберет Приднестровье? Ну, по первых это территория Молдовы. Ну а почему не договориться с Молдовой? Мол... Это же все, что нужно, чтобы парламент Молдовы там 50 плюс 1% голосами поддержал резолюцию. Что вот прошу помощи Украины в ликвидации СИПА. Сейчас же самое время. Да. Вот. И плюс почему... там один из самых великих складов еще с Радянского Союза, да, с... да, еще да, до... да. добрых там, да. Да, да, Плющики да. Там... Так далее. А я не, не знаю. Ну, по-перше, самая быть инициатива выходит из Республики Молдова. То есть нужно, нет, но. Ну не нужно от нее ждать, нужно договориться кулуарно. Кулуарно договориться. Е, ну, ради бога, хай да, але, але официально нужно что все сделать, и чтобы эта инициатива выходила безпосередньо от руководства а Республики просто, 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 поставить этот вопрос на голосование в молдавском парламенте. Ну, то есть не Украина это... должна Ну, Украина могла бы предложить, потому что Украина... А, важливо, может, пропонувалась? Я не знаю. А, это же как бы для Украины это база в тылу получается. Там российские военнослужащие, они в тылу. Украины... Ну, там почти может... нет. По большому счету, там только те, что охраняют склад, на том все. Там... Понятно. Но... Если не, бы Украина, а... Украина дошла до Приднестровья, она бы... А вы а не замыслитесь, например, что тот самый склад, он какой-то там заминован, и как только начнется операция по освобождению Приднестровья, сразу будет скажем... Дуже великий бабах. А там большой радиус, ну... Великий. Там самый великий, по-моему, на европейской частине склад. Да, ну взорвется, был. взорвется. Ну а что делать? Взорвется, значит. Mm -hmm. Просто, понимаете, так, это тоже не причина, что вот мы не забираем, потому что мы боимся, что взорвется. Так Украина значит... не может забираться, это территория Молдовы. Не-не, я к тому, что да. вдруг он взорвется. Это же, ну, там ядерного оружия нету и крупных городов поблизости нету. Вот, то есть 10-15 километров в зону отчуждения, ну, регулярно горят эти склады с боеприпасами, вот, просто от них делают зону отчуждения 15-20 километров и ждут, когда он весь прогорит. А и как все. это сделать, зону отчуждения? А в Приднестровье мы никуда не пойдем. Это наше Приднестровье, мы где были, там и будем. -то... Ну, это так же сепаратизм, ну, пожалуйста, у нас демократия, хотите, хоть горите. Ну, тогда, хай ради бога, тогда подает, смотрите, там дает на розлет куда там. Відповідні інстанції, міжнародні, звертаються до України. і хоча б, А чому, а для чого Україна? А вони можуть за допомогою Румунії піти і звільнити Придністров'я. Вот, вот Придністров'ями. Азербайджан... Я кажу, я кажу, для чого тут Україна взагалі? Там стратегічний союз, на такий Молдови більший, це Румунія. Ну, да, Румунія. Вони можуть да, Румунія тим більше країна НАТО, член країна НАТО, і тим більше ніхто на Румунію не рипнеться з тих і може це зробити. там в 16 Но, там хорошие, и какие у... там... Это, э... это как сказать, это обменный фонд. Обменный фонд. Ну, <говорит> вот. ну а это и... все вырешивает Республики Молдова. Тут, ни Україна, ни тут не Украина, не Румыния, это решение не принимает. В принципе, можно все население Приднестровья взять, все, вот, посадить в автобусы и сделать их обменным фондом. Там же, ну, у вас больше, ну, у России больше пленных, я насколько понял. Ну, ну чекайте, это вы знаете, уже уже такие какие-то пропозиції захоплювати цивильных людей, робити из них обменный фонд, я вважаю, это неправильно. Ну, я же, я же жилец, живу в тоталитарном государстве, поэтому я, я говорю, как бы Россия сделала. Ну, mm видите, -hmm. вот, ну, мы и отличаемся. Поэтому, поэтому... поэтому. <laughs> вот. это, методы, это не, не, не не украинские. Да, да, не, вот, ну, война дело, дело жестокое, вот. Мы поэтому... же с Молдовой воюем, правильно? Согласен, согласен, но там Россия Просто И даже не это... с Приднестровьем. Просто если бы Россия дошла до Одесской области, то она бы никого не постеснялась. Она а если бы, до была... как бы, там было, разумеется, что они не доедут до Одесской области. По плану, я как думаю. По плану? Что бы... по плану Киев за три дня будут Ну да, даже за один день. Вот. Но как бы по... россияне бы пощады не дали. О. Ну. Тому мы стриму методично здающим цих бармалеев. Вот. А вы даете все-таки, видите, где-то? Тебе куда даете. Поэтому такая вот история. Вот. Да. Ясненько. вот. Ладно, побегу дальше. Добро, вот. давай. Пока-пока. счастливо. Шанов сколько часов проесную э, данный YouTube канал, я не знаю. Боти нас, ми, точніше, мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив. Іншу різну цікаву інформацію і де живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей!